पापरोगादिग्रस्तानां प्रजानामार्तिनाशकं धन्वन्तरि समं वैद्यं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं श्रीकृष्णार्यतनुजातं धन्वन्तरि समप्रभं वराहमिहिराचार्यं सर्वरोगहरं भजे. So till now, how many observations we have finished? Okay. The sixth one is too short relief of symptoms. Следующее наблюдение очень короткое, слишком короткое облегчение симптомов. So, when you administer a remedy, all the symptoms he is having relief, but it is very, very short time. То есть вы дали лекарство, и у человека все жалобы стали лучше, но совсем на короткое время. For example, Например, if a person come with sudden fever например, человек приходит с неожиданной лихорадкой after he exposed to cold air, после того, как побывал на холодном воздухе, very high temperature у него высокая очень температура, with radiating heat, с жаром таким, который на расстоянии чувствуется, more heat in the head, больше в голове, fear, страхи, high irritability, очень раздражительный, and intense pain in the head. сильная очень головная боль. Then you have seen all the symptoms and you have prescribed. Кто знает, что мы в этом случае прописываем? Do you- Белладонна. Yes, Белладонна. yes. В этом случае мы прописываем белладонну. Belladonna. She wants me to repeat symptoms. Huh? She wants you to repeat symptoms, but I can repeat. Yes, you can. Очень сильный жар. Такой жар, который чувствуешь на расстоянии. Руку подносишь, на расстоянии чувствуешь жар. Сильнейшая головная боль. Жар больше в голове. Высокая раздражительность, сильная раздражительность. Резко начинается заболевание. Краснота может быть. Okay. So you have prescribed belladonna Итак, мы прописали белладонну. because it is well indicated when it is sudden, isn't it? Она очень сильно подходит, когда очень резко, внезапное заболевание. Ну, то есть вот час назад был. And then you have prescribed belladonna, suppose 200 ch. Например, мы дали белладонну 200 CH. Then within 1 hour he got much relief. И за час у него сильное облегчение. В течение часа ему намного стало лучше. The temperature came down by 1 degree. Температура на градус снизилась. The pain is much better in head. Меньше головная боль, Heat is lowered меньше жар. and he has no fear. И у него нет страха, страх не заходит. Then after 1 hour again he got this picture. Но через час у него снова возвращается начальная картина. And you have repeated it again. И мы повторяем еще раз белладонну. This time the improvement stands only for half an hour.
И в этот раз у него улучшение только полчаса продолжается. Then what does it indicate? Yeah, potency, because if you improve potency also, it is not withholding. То есть что в этом случае положено, если так сокращается время облегчения, то что мы делаем? Yeah, generally we increase the potency. We will give Обычно мы повышаем потенцию. 1000 CH. Потому что когда совсем короткое облегчение, мы But still improvement is only for half an hour. и обнаружим, что снова облегчение только на полчаса происходит. Then you should understand that the patient is in distress. И тогда мы можем понять, что у пациента силы не хватает. Distress, that means No improvement. Yeah, it is very bad condition. Что пациент находится в очень плохом состоянии. Desperate. Он, The condition of vital force is desperate. да, у него жизненная сила, у нее нет, то есть не хватает жизненной силы для того, чтобы So this is acute condition. справиться с заболеванием. Это острое состояние. In chronic condition, if a person comes to you А в хроническом состоянии, если человек приходит к нам, who has repeated loss of blood, у которого были повторяющиеся потери крови, losing blood from motion, а у него stool, bloody stool, у него кровяной стул, and then стул с кровью, slowly he became very weak and got infection. и он становится очень слабым и подхватывает инфекцию, There are tissue changes in lungs, и у него изменения в which changes? tissue. И изменения тканей легких, He cannot breathe, work, он не может вздохнуть нормально, and he is getting fever repeatedly every day. и каждый день у него поднимается температура, Some part of time in the day he is getting fever. в какое-то определенное время дня у него начинается. For example, every day he is getting fever from noon, Например, каждый день у него в полдень начинается температура, and поднимается температура, and getting relief towards evening. и к вечеру проходит. And his digestion became weak, aversion to food, И у него очень слабое пищеварение становится, swellings here and there, отеки там и здесь. then there is slowly developing edema in face, Постепенно развивается отек на лице, with weak pulse. слабеет пульс. Then you have seen all the case and you have prescribed. Yes. Chain. Yeah. И мы прописываем ему эхину, потому что она показана при сильной слабости от потери крови. Then slowly the condition was improved. И постепенно у него состояние улучшается, So he was better for 1 month. и ему в течение месяца получше. Again the same symptoms repeated. И опять повторяются все те же симптомы. Then you have repeated China. Когда мы снова повторяем хину, This time he was better only for 20 days. и в этот раз у него улучшение только 10 дней продолжается. Then you have increased the potency. И тогда мы поднимаем потенцию. Suppose you have given 30 CH first and then you have increased the dose. Например, мы начинали с 30, а теперь мы, так как у него только 10 дней продолжается Then- улучшение, даем ему 40. Then again for one month he is okay, no fever. И снова он только 1 месяц у него Again? температуры нет. Again he is having same symptoms. И опять у него возвращаются все те же симптомы. And then you have seen and you still increase the potency. И опять мы ему еще раз повышаем потенцию, даем 1М. But the improvement is only for 1 month with that dose also. Но даже с этой дозой у него улучшение продолжается
then you thought that there may be obstruction by miasm and you have given sulfur. И тогда мы думаем, что может быть у него астматический блок, и даем ему сульфур как контролируем. There is no improvement at all. И при этом не видим вообще никакого. Then again you have given China. И снова даем чай. Then again he has improvement for some days. И у него наступает улучшение всего на несколько дней. So this indicates he is going more and more bad condition. Такое положение, такое состояние показывает, что у него, что постепенно ему становится все хуже и хуже. Жизненная сила падает. The disease is more and more precocious towards death. И болезнь захватывает все больше и больше конституцию, и он идет в сторону смерти. There is short amelioration. This is short relief of symptoms. То есть вот это когда слишком короткое, Because only one drug will be indicated. слишком короткое улучшение. Потому что мы только один препарат можем ему давать. The suffering is not cured, but it is postponing. И мы не можем его вылечить, но только чуть-чуть оттягиваем его улучшение. But this condition will not last for a long time because the patient is dying. Так как человек будет приближаться к своему концу, такое положение не может долго продолжаться. So with this observation you can know the patient is in bad condition. С таким вот, когда у нас такая картина, мы должны понимать, что пациент в плохом состоянии. Okay. Yeah, this is help only because we are postponing suffering for at least short time. At least for short time, the indicated remedy, well indicated remedy is also acting, giving very short relief, but symptoms are coming again. Question is when you gave sulfur in which dilution you gave? 30 ch. Intercurrent generally we will give 30 or 200 potency only to remove the blockage of the indicated remedy. Обычно интерференты мы даем в разведении 30 или 200. Even syphilis? Yes, all syphilinum, medorinum, sulfur, lycopodium, all deep acting anti-miasmatic remedies when we give intercurrently. Когда мы даем как интерферент, мы даем несколько разведений, либо 30, либо 200. Yeah. In such a situation, should we tell the patient that it is Always in hopeless condition, better to inform the attendants, because if you inform patient directly, he may die earlier because of fear. He may die earlier because of fear. He said if he loses hope. Но в таких случаях родственники нужно говорить, предупредить нужно, а если скажете пациенту, он раньше умрет. So nowadays we have wonderful kind of ethics. I don't know, because
doctors say that the patient should know what he has, and in my experience, when in my practice, when the patient is directly informed that he has incurable case, the death is more faster than that he does not know what the disease is really. Сегодняшние дни странная этика поменялась, и доктора говорят, что если человек неизлечимо болен, то нужно ему об этом сообщить. Но по опыту Ананду, если говоришь пациенту, то он обычно умирает раньше, чем ожидается. От отсутствия надежды. Because the patient know if he is dying, then most of the patients say, anyhow I will die, I have no cure, what is the purpose of living? Да, они обычно в уныние впадают, и если им говоришь, что они неизлечимо больны, тогда они говорят, я знаю, что я скоро умру, какой смысл вообще тогда жить? And also remedies when we give, if he does not know that it is incurable case, the remedies are working very well. And if he know it is hopeless, then the remedies are also not helping so much. Если человек не знает, что он болен, что сильно болен, и если он верит в выздоровление, то эти препараты, они работают гораздо лучше, чем когда он знает. Потому что когда он знает, у него стресс мешает работать препаратам. So this only short time of improvement of symptoms, this indicates the condition is very bad. Вот это вот совсем короткое улучшение, а потом возвращение к того же состояния, это обычно говорит о неизлечимости. Then we go for, yeah. Считается, что вообще какой-то не надо ничего, чтобы организм сам боролся. Как это не оплатить мышцы, а тут ведь сразу ставили, нужно давать, Да, воздержаться, So, natural medicine believes that when you have very high temperature, then better to leave it like this, because it is defending mechanism which is rising temperature. So, where is the border in between this living defense mechanism to work by itself and helping it? See, if defense mechanism is quite enough, without any problem, there is no necessity of medicine. If it fails to correct by itself, then only we have to give. Because nowadays, in our newer civilization, we are doing all awful things because our habits, our eating habits, rest habits, and our activity habits all are changing. They have very different concepts. Because money and money, power and sex, these are the most dominating aspects in modern civilization. Man is becoming slave, either one of these. Man is becoming slave for either one of these in the present date. So if he is unable to hold his senses, then only all these problems will come. Because Adam has abandoned the word of God, all the sin appeared in creation.
во времена Адама и Евы. That is a, Не послушали. so we go for our next observation. There is full-time amelioration of symptoms, but yet there is no special improvement of the patient. У нас, значит, следующее наблюдение такое. У нас все симптомы становятся лучше, но самому пациенту не становится лучше от этого. In the introductory classes, we have just a hint. В нашем классе, когда мы вводили только тему, у нас была такая подсказка. Symptoms are better, but there is no much improvement in patient. Симптомы лучше, а человеку не лучше. Это один из вариантов развития событий. Помните? So, in latent there is maybe there are organic changes which are irreversible. Organic changes already appeared. Это может говорить об органических изменениях, которые тоже необратимы. There is an apparent improvement, but in truth the patient is not good. Или это как бы видимое облегчение, но пациенту на самом деле лучше не становится. After several medicines have administered, После того, как несколько препаратов ему назначены, always depending upon the present condition, каждый раз основываясь на его состоянии и симптомах, you can see in lab reports and everything appears to be normal. Everything appears. мы отправляем его на пройти тест, посмотрим на его анализы и видим, что по тестам все идеально. But the patient is not happy. He is, Пациент остается несчастным и не чувствует себя лучше. we have discussed a blood cancer case in our previous session. На предыдущем классе мы Previous class. рассказывали про случай рака крови. In that case, she is having good improvement. There are symptoms are much better. Да, мы же помним, да, что у него там через 2 года они все-таки приехали с подарком, потому что это просто у нее все было хорошо с анализом, не было никакого рака. But the condition of patient is not changed. She is suffering inside internally. Но состояние человека при этом остается тем, что он внутренне не страдает. The treatment will come to a standstill point and it does not go above. И таким образом лечение упирается в какой-то потолок и дальше не развивается. For example, if there is a hysterectomy in history, uterus is removed, Например, в истории есть удаление матки. then for that condition, after the patient come to us, we have prescribed some remedy. И когда человек приходит к нам, мы прописываем какие-то препараты на это состояние. There is no possibility of complete cure there. И мы при этом понимаем, что полностью вылечить этого человека мы не можем. Because the symptoms should appear in the reverse order of their onset, and the organ was lost and the symptoms are not possible. Потому что мы понимаем, что орган удалили, и симптомов просто невозможно проявить. Потому что мы удалили. So at some point, it will come to standstill position. The symptoms are apparently better, but the patient is not cured. Когда мы будем лечить такого человека, мы обязательно достигнем своего потолка, потому что симптомы станут лучше, вообще все нормально, но человек все равно останется. Or for example, one of the kidney was 90% damaged. Или, например, одна почка поражена, So the parenchymal changes are happened already. и там произошли какие-то необратимые изменения уже. Then at that stage, patient came to you. И на этой стадии человек пришел к нам. So the physical organ was already damaged, И мы понимаем, что физический орган уже разрушен. far enough from recovery. Разрушен до такой степени, что его уже восстановить невозможно. So in such conditions,
There may be amelioration of symptoms, Но и в этом состоянии мы можем сделать так, что у него симптомы станут лучше. but some symptoms are lingering and patient is not completely happy. Но при этом все равно какие-то симптомы болезненные останутся, и человек полностью здоров не будет. In such condition, if there is exertion, there will be some symptoms. Exertion. И в такой ситуации, если у него какие-то нагрузки дополнительные будут, тогда совершенно Yeah, because in such condition, if he is at home doing only his regular duty, not coming out of house, it is okay. If he come to India for seminar, then there is problem. То есть мы ему улучшим симптомы, если он будет вести очень регулярную жизнь, только дома, там, без всяких стрессов, то он будет себя чувствовать здоровым, нормально. Но он не выдержит каких-то сверхнагрузок, если он едет в Индию, например, на семинары, смена климата и прочее, стресс, в общем. Or in такой ситуации у него все же будет проявляться. regular condition, he is okay. When somebody in his family died and he has some stress and gone there and attended funeral and have disturbance in food, etc., then there will be a aggravation. Или у него может наступить ухудшение от того, что там кто-то в семье умрет, ну, то есть если он переживет стресс, или если он там поест чего-нибудь не того, ну, то есть So this is also a kind of palliation. То есть вот когда у нас симптомы улучшаются, пациент паллиативное лечение, мы помним, это лечение, это не лечение, это облегчение симптомов. And this kind of palliation is welcome in homeopathy, in incurable cases. Но в неизлечимых случаях паллиация, она очень приветствуется в гомеопатии, потому что если нельзя полностью вылечить человека, тогда значит нужно хотя бы временно помочь. Because the suffering is much less when compared. Потому что его страдания становятся намного меньше, он перестает страдать. Is clear? Понятно? So always this indicates there is no possibility of cure. Even though apparently all the symptoms are gone, but patient is not cured. Видимость будет такая, что все симптомы исчезли, но пациент не излечен. Next, 8th observation. Следующее, 8-е наблюдение. 8th. 8-е. Some patients prove every remedy he get. У некоторых пациентов прием любого препарата вызывает картину Тобинга. He reacts like in Тобинга. Yes, because his constitution is oversensitive. It is very difficult to cure such cases. Very difficult to treat. Very difficult. Такие случаи такого человека очень трудно лечить. Это сверхчувствительный человек, который на каждый препарат реагирует. When I am very fresh and back from college with my uncle, I used to see an old lady. When you
after college, after finishing my medicine, just После того, как она закончила колледж, и практиковался со своим дядей, old lady, she is having у нее the varicose veins with ulcerations. была пациентка, старая женщина, у которой были варикозные вены, And my uncle used to very carefully prescribe the remedy. и дядя Нанду очень аккуратно прописывал препараты. Осторожно. I asked why. И я спросила, почему так? Then he explained. И тогда он объяснил. Previously, she used to have some problem in lungs, И он рассказал, что раньше у нее были проблемы какие-то с легкими, and very severe asthma. и очень сильная астма. In such conditions, whenever they give a remedy, she used to get all the symptoms of the remedy. She used to get all the symptoms. И когда ей давали препараты, она показывала все симптомы препарата каждый раз. For example, if there is defect in eating and he got some indigestion and constipation, pain in stomach, generally we give Naxvamika. Обычно при всяких пищеварительных проблемах, тошноте, рвоте мы даем ноксвамик. Then for such patients, if you give Naxvamika, then instantly they develop irritation, anger, all the other symptoms will come. И, например, мы даем человеку ноксвамику, а у него начинают развиваться симптомы, в том числе и психологические симптомы ноксвамики, он начинает быть очень раздражительным, гневливым. Sometimes if the potency is high, Иногда, если очень высокая потенция, the irritation will be so intense that they may get fit. Epilepsy. У него может развиться настолько сильная раздражительность, что он может даже эпилептический припадок начаться. So intense, so sensitive their constitution is. Это признак того, что конституция очень-очень чувствительна. Oversensitive. Слишком чувствительна. So administering high potencies, because nowadays what homeopaths, not all, but many homeopaths are giving higher potencies every day, 3 times, 2 times. Then it is like proving. И сейчас есть такие гомеопаты, которые не следуют классической школе и дают высокие потенции там, по несколько раз в день, что вообще является неправильно. Согласен. Да, и это можно привести к управлению точно. So when a patient comes to us, previously if he use only allopathy and not homeopathy, it is easier. Да, гораздо легче, если к нам приходит человек, который долго приходит к нам, лечился только аллопатией, а гомеопатия вообще не. If he used homeopathy in many places and come to us, Потому что если он лечился гомеопатией во многих местах, always it is a task. он приходит, когда это всегда головная боль. Because after heavy medication, either in homeopathy or allopathy, we do not know the exact symptoms of the disease. Потому что после того, как он использовал сильные препараты аллопатические или гомеопатические, мы уже не видим истинную картину, мы не знаем, что за симптомы он показывает. It is messed and confusing. И это все приводит нас в замешательство и путает картину. So it is always our duty to see totality at any time. Поэтому нам очень важно каждый раз смотреть на всю совокупность симптомов. So in such conditions, in one prescription cure is impossible. И в таких ситуациях запутанных, с одного там выстрела ты человека точно не вылечишь. On that given condition, we have to start to with potencies, with remedies which having the ability to remove the side effects. И в таких случаях мы начинаем лечение с тех препаратов, из тех потенций, которые способны убрать вот эти побочные эффекты предыдущего лечения. Like? Like Naxvamik Yes. in allopathy and Sepia in homeopathy. Yes. Generally,
it is general. Because why this became general? Because after many patients we observe who are coming from allopathy, for many patients it is indication of naxomical sulfur. Это наше наблюдение. Значит, после того, как к нам приходили многие пациенты, после сильного аллопатического лечения, которое килограммы аллопатии принимали, им показано условия появились сульфы. In many patients, when we in practice, after homeopathic heavy treatment, when they come to us, more are liking to get symptoms of sepia. Yeah. И мы говорим о симптомах, то есть залеченные аллопатии, они развивают симптомы условий или развивают симптомы сульфа. А залеченные гомеопатии, они развивают обычно симптомы сепия. Поэтому сепия снимает побочные эффекты после плохого гомеопатического лечения. When the symptoms are so many and not indicating any remedy, then we can try. But if the symptoms are indicating a specific remedy, you have to give that remedy only. Если мы видим картину, в которой мы узнаем какой-то препарат, мы, конечно, должны дать именно этот препарат. Но если приходит человек с такой запутанной картиной, что мы не понимаем, где его истинные симптомы, а где все-таки это могут быть последствия всяких предыдущих лечений, тогда можно попробовать начинать с этого. То есть, после плохого гомеопатического сепия, после избыточного аллопатического, So here the patient, we say the condition is idiosyncrasy. То есть, когда мы говорим об этом наблюдении, мы имеем пациента, который показывает картину идиосинкразии. We call them idiosyncratic patients because oversensitive and they prove whatever we give them. Потому что вот эта вот гиперчувствительность, это идиосинкразия, как аллергическая реакция. И он нам выдает пробу на каждый препарат, который мы ему даем. So generally, many people will born with this constitution. Only we will die with them because we cannot change this. In many instances, when we observe, И во многих случаях мы с ним ничего не можем сделать. because if this condition is apparent after some treatment, then it is completely cured. But by birth, if they are oversensitive, it is very difficult. И если такое состояние идиосинкразическое развелось как следствие какого-то неправильного предварительного лечения, тогда мы можем снять эти последствия и дальше нормально лечить. Но иногда встречаются люди, которые от природы гиперчувствительны, и тогда с ними очень трудно обращаться, их очень трудно лечить, потому что они на все реагируют слишком сильно. So in such patients, it is always recommended to give lower potencies. И этим людям нужно давать меньшие потенции, чем обычным клиентам. 30 CH, 6 CH, Можно давать 30, на шестерку даже они реагируют. 200 CH at the most. А самая высокая потенция для них это 200. Because if there is a condition of fever, high fever and congestion of chest, lung infection, suffering, generally we give bacillinum for relief. Потому что если у человека очень высокая температура, обожженная грудь, кашель, какие-то проблемы с легкими, мы даем ему бациллин. If it is very intense, then we can give also 1000 CH. We may give. Когда это очень сильное проявленное такое болезненное состояние, мы ему можем даже бациллин 1 день. But it is very dangerous to give them. Because other symptoms will set on, because he can develop a watery diarrhea, pain in stomach. Потому что если у него гиперчувствительность сильная, то на данный, когда ему даже бациллин, он может развить другие симптомы этого препарата, он может начать. So what? Боли в желудке,
диарея. What to do when such patients comes to you? А что тогда делать, когда такой человек к нам попадает? If there is a condition indicated and you have given remedy, На какое-то определенное состояние, если мы решили дать препарат, then you will get more symptoms of that remedy. то мы будем иметь в ответ еще больше симптомов этого препарата. Then you have to wait until it goes. Тогда нам придется просто ждать, пока они все не пройдут. For this, you have to know the symptoms of the remedy and also symptoms of the patient. Для того, чтобы распознать такой случай, нам нужно очень хорошо знать симптомы препарата, который мы даем. Потому что нам нужно понимать, что если он развивает новые симптомы, нам нужно уметь различить, что это симптомы препарата, а не его собственные, там, не осложнения. I have a question. With this symptom, with these patients, this kind of patients, usually if you give, for example, 1M, then you give same medicine 30, then it is antidoting. With them it doesn't work. No, because every remedy, administration of any remedy will have its own provings on them. If we try to give to them this low potency just to dissolve it in water and give only 1 teaspoon. We can't say it may help or may not help. Or if we suppose if we give magnesium phos, ferrum phos, that water solution in condition of fever, he may get more pain in the primary action and then get relief. We cannot say. How often you can meet such people in your practice? How many? Rarely, rare, very rare. Я задала несколько вопросов, мне интересно было. Значит, у нас есть, допустим, гиперреакции, мы даем, мы ошиблись, допустим, с потенцией и дали тысячную человеку, который положен мы ему даем реакцию нежелательную. Есть такой ход, что можно дать тот же препарат в очень низких произведениях, 30, допустим, и он действует как антибиотик. Я спросила, можно ли с этим быть? Нет. Потому что все равно будет повышенная реакция и на одну, и на это. Также другой вариант. Тоже, значит, при большой реакции можно сварить одну хорошую в стакане и дать одну ложечку. Потому что тогда очень маленькое количество. I know one homeopath. To such people, he is just giving to smell the bottle. Yeah, but still Still they can. Still they have, because this is only one sense. We are using one sense and he is using another sense. Both will act. Еще и будет симптомы антибиотика. Я спросила, насколько часто они встречаются. Он сказал, что они крайне редко. So in these patients, if there is some symptoms, you want to antidote with another remedy. If you give that remedy, they will prove that remedy also. I already said. Получается, есть люди, которым не подходит лечение гомеопатии. Вот это пример. Конечно. Очень редко. Очень редко. Нет. 1 на 10 тысяч. Такие случаи просто. Huh? So But these people are very good for proving. yes, because a good homeopath can use them. When a partially indicated remedy, when we give to these patients, we can note the new symptoms and we can experiment. Да, и она, ты
So you are becoming more intelligent homeopath now. So the next observation. Следующее наблюдение. The action of remedy on provers. Это The action of remedy действие лекарства на тех, кто проходит кровь. on provers. Ёлки, мы уже 20 минут говорим про Пробин, который не знает, что такое Пробин. So in homeopathy, Just a minute, I will explain what is Provin. yes, that's what I am explaining. You explain. Yeah, I am going to. Because all the remedies in homeopathy, materia medica, we have materia medica only by proving. Все материи медики гомеопатические, они созданы только благодаря проведенным Пробином. So when a poison is taken into human constitution, Когда люди, добровольцы, здоровые люди, добровольцы принимали эти яды, then there will be the alteration in the state of health. There is a disturbance. да, если здоровый человек принимает яд, у него нарушается здоровье. Then these disturbances are noted in a book. И эти нарушения, все симптомы, которые при этом возникают, они записаны в книге. And this proving was done on many persons И этот Пробин делается на многих пациентах, не пациентах, извините, на многих людях, добровольцев. Потому что достаточно. on both sexes in different ages. И для Пробинга берут оба пола и разные возраста. And recorded separately. И все записи делаются отдельно по каждому человеку. All the data is collected from all the provers. И все данные собираются с каждого человека. Then they are compared. А потом они сравниваются. The symptoms which was present in all provers are most important striking features of that remedy. И те симптомы, которые повторились на всех тех, кто проходил Пробин, не знаю, что по-английски легче сказать Пробин, но если я скажу Пробин, я вообще выпадаю. На всех тех, кто проходил Пробин, если один и тот же симптом повторяется, то этот симптом для этого препарата это самый главный характерный показательный симптом. So every prover has to take the remedy every day as prescribed by the one who is doing provings. И эти люди, на которых проводится Пробин, они по схеме принимают препараты, по схеме прописаны тем гомеопатом, который проводит этот препарат. Only until that point when he notices the change in his constitution. Ему дают препарат, пока у него не начнутся изменения, пока он не проявит симптомы. After that he should not take. После этого ему уже не дают. If he takes after this point also, then the symptoms will be engrafted to his constitution, they will never go. Потому что если ему после того, как он проявит симптомы, продолжать давать препарат, то можно нарушить очень сильную конституцию необратимо. Even without this also, И даже без этого, from severe poisons during provings, some symptoms will remain in constitution for lifelong. и даже соблюдая это правило, когда после появления симптомов уже не дают человеку, проходящему Пробин, даже при этом какие-то симптомы у некоторых очень сильных лекарств могут остаться с человеком до конца его жизни.
For example, Например, Dr. Herring had proved a snake poison called lachesis. например, доктор Кент проверял, Herring, not Kent. доктор Кент проверял смертельный яд змеи, забыл, как называется змея, короче, из которой препарат Гализис. It is called African bushmaster. Bushmaster. Its common name is bushmaster. Its common name. Common name. The snake of the name of the snake. Название змеи Бушмастер. Bushmaster. It is called bushmaster. Then he wanted to prove it, and he called the people to get the snake. И Герин, когда он решил попробовать этот яд для лечения, он позвал местное население той местности, где водилась эта змея. Then those persons have an agreement that they will only catch the snake and brought to him, and it is his own headache to take poison from it. И он сумел найти только людей, которые согласились найти змею и принести ему. И они отказались собирать яд этой змеи, потому что это очень страшная змея, смертельный укус у нее. Then after getting him, the snake, everybody was gone out. He locked all the doors, И когда ему принесли змею, он закрыл все двери и окна. and slowly he caught the head of the snake, И в общем, исхитрился схватить голову змеи, took the poison he wanted, добыл у нее яд. and then without leaving it, he walked with that snake to far forest and threw it into bushes. И также, держа ее за голову, он пошел далеко-далеко в лес и выбросил ее подальше. It is so highly poisonous. Потому что она очень ядовитая. So he dedicated his life for humanity. Герин посвятил свою жизнь человечеству. He spared his life. Свою жизнь человечеству. So all the provers have this under the proving. All these are because he has no necessity to take snake poison, but he want to prove it and give a. Они делали эти пробинги только для того, чтобы помочь нам, всем людям, для того, чтобы добыть новые лекарства. Accepting proving is sacrifice, isn't it? И это самопожертвование. So then he took this lachesis. И потом он принял этот диагезис. Then he had a beautiful materia medica, a polycrust deep-acting anti-miasmatic drug. И обогатил материю медику очень красивым препаратом, поликрестом, глубоко действующим антимиазматическим лекарством, Which has cured many thousands and lakhs of cases который вылечил тысячи и тысячи, десятки тысяч людей. in all spheres, Во всяких сферах, в смысле болезней, physical, mental, emotional spheres. и на любом плане, физическом, ментальном, эмоциональном. But while proving, Но во время пробинга he had a symptom that he cannot let anything on his chest. у него развился симптом, что он развил непереносимость чего бы то ни было, лежащего на его. This neck and chest, he want always fresh air to be touched. Ему постоянно нужен был свежий воздух, и нужно было, чтобы свежий воздух касался его груди. Он не мог надевать до конца жизни, ничего не мог надевать. Even in severe winter, he cannot cover because it is so sensitive. И его грудь стала настолько чувствительной, что даже во время самой страшной холодной зимы он не мог ее ничем закрыть. And this was there until his end of life. И это продолжилось до конца его жизни. So all his coats having a design. Рубашки, свитера и прочие куртки, они имели дырку на груди, потому что ничего другого он не мог. Okay. Okay.
Все нормально, Олесь? Все хорошо. Everything is good. It's okay. Испугался. So these provings, only with the help of these provings we had all the materia medica available. И вот с помощью таких проводов только мы получили все материи медики гомеопатии. After collecting all this data, После того, как собираются все эти данные, when the sick person came, they have implemented it and verified. они проверялись. И когда приходил больной пациент, больной человек с такими же симптомами, ему давали этот препарат. Only then confirmed. И только после этого уже этот препарат помещали в материю медику. Because Вот так он подтверждался. only getting symptoms is not enough. It has to cure that symptom. Потому что просто получить симптомы препарата, симптомы препарата, этого недостаточно. Нужно еще проверить, насколько хорошо он лечит эти симптомы. So we will see the next observations in the next class. Следующее наблюдение могут разбирать на следующем классе. Vasudeva. Вас